короткого вопроса. Как вы думаете, сколько в мире программистов? А точнее, как вы думаете, сколько программистов на 1000 жителей планеты? Из 1000 человек на планете, сколько из них пишет код? 10, 40, 0,5, 100, каждый 10-й программист. Но это может быть через время, когда вайп-кодинг захватит мир. Правильный ответ 3. У нас в мире порядка 30 миллионов программистов, то есть каждый третий, вернее, три человека из 1000 являются программистами. Откуда эта цифра? Примерно такое количество аккаунтов на Stack Overflow. Эту же цифру называют аналитики. А как вы думаете, сколько из этих программистов могут считаться исследователями? И сколько из 1000 программистов, точнее не так, вопрос так звучит, сколько из 100 программистов могут называться или называются, являются исследователями? 1 из 100, 6, 10, 0,5%. Правильный ответ 1. 1% программистов открывают что-то новое и доказывают новые гипотезы, доказывают теоремы, исследуют науку и строят науку. Цифры американские, но я думаю, статистика примерно такая во всем мире. Что же значит исследователь? Многие из вас слышали аббревиатуру R&D, Research and Development. Что такое буква R? О чем она говорит? Что делает исследователь? Чем он отличается от программиста? Как вы думаете? Как бы мы сформулировали работу исследователя? Вот каждый из нас пишет код. Ну, многие из тех, кто здесь присутствует. А исследователь? Он тоже пишет код. Изучает проблему. Мы тоже решаем проблемы. Я как программист каждый день какие-то проблемы решаю. Что-то более общее. Изобретает способы ближе. Давайте обратимся к авторитетным источникам. Нашел такую статью. Она какого-то 59-го года. Определение звучит следующим образом. Наука делится на две активности основные. Первая – это сбор данных, сбор фактов. Например, мы можем, не знаю, изучать движение планет на небе. Мы можем изучать поведение программистов, мы можем изучать поведение программного кода. Собирать факты, собирать данные, складывать в таблицу. Это первый род научного исследования, эмпирическое исследование, когда мы ставим опыты и результаты опытов записываем. И вторая активность – это предложение теории, теорем и гипотез, и их доказательства, касающихся взаимосвязи между данными. Мы обнаружили, что Солнце встает каждое утро на востоке, но это пока лишь сбор данных. А потом высказывается теорема. Предположительно, Солнце вращается вокруг Земли. Или наоборот, Земля вращается вокруг Солнца. Две разные теоремы предлагаются двумя разными учеными на основании собранных фактов. Те, кто собирал факты, рассказали, что мы наблюдали за Солнцем 200 раз подряд, и каждый день было одно и то же поведение. Мы не знаем, будет ли в 201 раз то же самое. А те, кто занимается вторым родом активности, они предлагают теорему и доказывают ее уже с помощью каких-то абстрактных общих умозаключений. Что происходит с программированием? Это уже мысль от меня. Я так вижу это, что то, что делают исследователи, в итоге оказывается полезным нам, практическим программистам. Исследователь изобретает, исследователь делает общий вывод, а мы дальше его эксплуатируем. Я вам сейчас приведу конкретный пример из жизни программиста на Rust, а именно меня, как наука нам помогла. Кто из вас на Rust пишет? Никто на Rust не пишет. Вам стоит попробовать. Интересный язык, системного уровня, который предположительно должен заменить C и C++, но пока еще не заменил. Задача несложная, вы можете ее слева посмотреть, я думаю, должно быть видно. Предположим, перед вами стоит задача, точнее, передо мной стояла задача несколько лет назад реализовать функцию или алгоритм поиска по таблице номера, зная ключ. В качестве ключа имя человека, в качестве ID, который нужно найти, просто цифры.
Я реализовал этот алгоритм в лоб, используя хэшмэп. Я думаю, многие из вас понимают, что такое хэшмэп. Сначала из ключа делается хэш, а потом, используя двоичное дерево, мы находим нужный индекс. Таким образом, поиск происходит за конечное и детерминированное время. И на больших таблицах, безусловно, ускоряет во много раз, делает поиск быстрее, чем просто простой перебор. Чем если бы мы шли по таблице и каждый раз сравнивали каждую следующую строку с тем ключом, который нужно найти. Я реализовал это, используя хэшмэп. Но в моем случае таблица была небольшого размера. В ней было всего десяток элементов. И я поставил перед собой уже теоретический вопрос, научный. А как будет себя вести этот алгоритм на небольшом количестве данных, если я буду использовать разные реализации этой самой мэп, этого маппинга? А их реализаций очень много, как оказалось. И мы сравнили несколько из них и получили таблицу, которую в деталях вы рассмотреть не можете, но поверьте мне на слово. Мы взяли десяток разных реализаций мэпа и провели эксперимент на объеме данных, не превышающих 20 элементов. И оказалось, что прямой поиск, последовательный перебор, работает быстрее, иногда в 10 раз быстрее, чем хэшмэп. Такой вот интересный произошел discovery, такой интересный факт мы открыли. Мы посмотрели на то, что Солнце встает на востоке, и собрали это в таблицу. Построили такую таблицу, и получилось, что в некоторых реализациях хэшмэпа, а их оказалось в Rust больше десятка, в open source, в некоторых из них при размере таблицы до 20 скорость в 10 раз хуже, а то иногда даже не просто в 10, а в 20, в 30 раз медленнее, чем простой примитивный перебор. Используя этот discovery, используя эти факты, которые нам удалось собрать, мы создали свою собственную реализацию хэшмап, которая работает линейным образом, а именно перебирает последовательно. И эту реализацию внедрили и на основании собранных фактов предложили теорему. И теорема, это может быть громко сказать теорема, но для нашего случая это теорема. Предложили теорему, что в любом случае, если в вашей таблице менее 20 элементов, лучше использовать линейный перебор. Лучше использовать грубый подход вместо хэшмап. Это уже теорема. Собранные факты – это первая активность научная, о которой мы говорили. И вывод, который мы построили, более общую абстрактную теорию, она звучит именно так. Применив ее в конкретном проекте, мы получили ускорение, получили более высокую производительность. Вот так вот наука соединилась с практическим программированием. В чем же еще один вопрос, чем отличаются исследователи от программистов, касается их конечного потребителя. Программисты, как вы думаете, пока я не дал вам ответ, как вы думаете, в чем разница? Что является критерием успеха для программиста и критерием успеха для исследователя? Или посмотрите на мой пример предыдущий. Я работал как исследователь, пока сравнивал, какие именно реализации с какой скоростью будут работать, а потом как программист применил эти знания и их воплотил в реальный продукт. Так вот, в чем разница, чем отличаются критерии успеха для первой категории и для второй? Программист успешен когда? Когда задача решена. А исследователь когда успешен? Когда открыл новые знания. А теперь конкретнее. Результатом работы программиста являются счастливые, довольные пользователи. У пользователя мобильное приложение в руке, оно работает быстрее, чем другое мобильное приложение, он доволен, он платит деньги. Это конечный продукт девелопера. А успешный исследователь, его успехом, критерием его успеха являются довольные критики, такие же исследователи, как и он. Программист работает на потребителя, исследователь работает на других исследователей. Он должен доказать им, что действительно при размере таблицы до 20 действительно линейный перебор работает быстрее в общем случае, всегда и везде. И вот это придется доказать таким же, как он, математикам, программистам, исследователям, людям, которых не так уж и много. Это будет несколько десятков человек, которым нужно будет теоретически обосновать те выводы, которые мы сделали.
И неважно при этом, какое количество пользователей получит результат от нашего изобретения, от этих знаний, которые мы открыли. Может быть, никому это не будет полезно. Может быть, никогда никто это не применит. Это не важно. Исследователю это все равно. Исследователя не интересует пользователь конечный. Его интересует сосед по кабинету, который критически изучит его выводы, его алгоритмы и скажет: да, действительно, ты прав. И это обычно происходит в формате научных конференций или журналов. Если вы исследователь, то вы пишете для кого-то свои идеи, и небольшая группа ученых, таких же, как и вы, или, может быть, выше по уровню и более авторитетных, анализируют то, что вы написали, и говорят: да, действительно, в этом есть здравое зерно, в этом есть новизна, вы сказали то, чего никто раньше не говорил, интересно, спасибо, мы принимаем вашу идею. Принимаем, регистрируем, у вас ваша статья будет опубликована в журнале и останется в истории науки навсегда. Может быть, она никому не нужна, может быть, ваши выводы неинтересны будут пользователям. Никто никогда не применит их в мобильном приложении. Но она останется в научном знании человечества. И очень многие научные статьи там и остаются, никогда не применяются. Но некоторые применяются. Вопрос более конкретный. Зачем вам конкретно становиться исследователем? Зачем вам, кому-то, каким-то другим ученым доказывать теоремы и теории? Какой в этом практический смысл? Давайте обратимся к финансовому вопросу. Но до финансового мы послушаем Аристотеля, который считал, что счастье – это движение в сторону идеала. Это постоянный поиск excellence, постоянный поиск, постоянная борьба за постоянный перфекционизм. А поэтому человек науки наиболее счастливый человек, по версии Аристотеля. Потому что он ищет новые знания, он ищет абсолютно правильную формулу, абсолютно верную теорему, которую найти ему, может быть, не удается, но всю жизнь, посвятив себя науке, он всю жизнь остается счастливым. Это метафизика. А теперь практика. Посмотрите на это фото. Может быть, кто-то из вас видел это видео прошлого, почти 1,5 года назад опубликовано. Это команда, которая создавала ChatGPT O1. Не такая большая группа. Видео интересное на YouTube, можно посмотреть, послушать. Они обсуждают, как разрабатывали, как создавали. Молодые ребята, кто-то молодой, кто-то не очень. А вот цифры. Как вы думаете, что это за цифры? Сколько лет в профессии? Сколько лет в профессии? Статей написано? Сколько статей написанных? Еще варианты? Лет. Сколько лет им? Ну, тут 10 вряд ли. Сколько проведенных исследований? Pull-реквестов? Сколько pull-реквестов? Тоже вариант. 1000 строк кода. 1000 строк кода. Написанных Маловато. статей. Написанных статей ближе. Индекс Хирша, все верно. Это индекс Хирша каждого участника. Кто знает о том, что такое индекс Хирша? Не так много людей. Порядка 20 лет назад, в 2005 году, ученый из университета Сан-Хосе в Америке предложил ученых измерять. Эффективность ученых, эффективность исследователей измерять. Каким образом? Взять все статьи, написанные ученым, в авторстве или соавторстве с кем-то, и посмотреть, какое количество раз его статьи цитируются. Например, вы написали одну статью, написали вы 10 статей. Из них 3 статьи процитировали 3 раза. То есть каждую статью 3 раза. У первой статьи 3 цитаты, ее кто-то 3 раза процитировал. То есть есть 3 статьи, которые на нее ссылаются. У второй статьи тоже 3 цитаты, 3 цитирования. И у третьей 3 цитирования. В этом случае ваш индекс равен 3. То есть индекс Хирша – это максимальное количество статей, которые процитированы столько раз, сколько ваш индекс Хирша. Если у вас индекс Хирша 10, это значит, что у вас есть 10 статей, у которых по 10 и более цитированы. Ну, когда вы пишете больше, вас больше цитируют, ваша полезность для мира науки возрастает, можно это измерить цифрой. У кого-то индекс 10, у кого-то индекс 25, у кого-то 55. 55 – цифра достаточно высокая. Человек написал, конечно же, не 55 статей, а значительно больше, но 55 из них имеют как минимум 55 цитирований. То есть какие-то люди его процитировали, указали на него как на авторитетный источник. Это ли привело этих ребят в ChatGPT команду? Индекс ли Хирша? Или, может быть, они
пишут много строчек кода и делают много pull-реквестов. Прямой, конечно же, такой причинно-следственной связи мы установить не можем, но я думаю, что есть корреляция между их научным вкладом и их участием в команде ChatGPT. Наверное, попасть в команду ChatGPT будет проще, если ваш индекс Хирша 55. И, наверное, будет сложнее, если у вас индекс Хирша 0. То есть вы ничего не написали, у вас нет никаких статей, и вас туда, в эту команду, вероятнее всего, не возьмут. Хотя там есть несколько человек на фотографии, у которых индекс Хирша меньше десятки, и я его даже не указал. То есть, возможно, это не такая уж прямая корреляция. Можно быть гениальным программистом, разработчиком с прекрасными идеями и ничего не опубликовать. Но это все-таки исключение из правил. Правило говорит о том, что ваши публикации дают вам коммерческий успех. И вот такое исследование было проведено довольно давно, еще в 1975 году. Исследование показывает следующее. Сколько денег зарабатывает автор научной статьи. Но не в прямом смысле зарабатывает, а как его доход коррелирует с количеством его публикаций. Если вы опубликуете, будучи студентом, одну статью, я так понимаю, более-менее ценную статью, здесь речь идет не просто о статье, которая в местном локальном сборнике, а о статье, которая имеет международное признание, то публикация одной статьи повысит ваш доход общий, жизненный, за всю вашу карьеру, например, на $70 тысяч. Вы будете получать больше, чем ваши коллеги. То есть, если мы возьмем двух программистов, один из которых никогда ничего не публиковал, а второй опубликовал, и эта статья стала ценна и интересна для читателей в какой-то степени, то они за свою карьеру заработают разные деньги. Один меньше, второй на 70 тысяч больше. Если вы проработаете 10 лет, накопите на квартиру двухкомнатную в Екатеринбурге, купите ее, потом будете 30 лет подряд ее сдавать за $200 в месяц, допустим, ну, с учетом налогов и всего остального, вы тоже такую же сумму заработаете. Примерно. То есть выбор стоит между идти по научному пути или сдавать квартиру. Это я, конечно, шучу и утрирую, но чтобы вы понимали порядок цифр. То есть можно быть богатым, занимаясь наукой. Следующие статьи, которые вы публикуете, 5 статей, если у вас будет 10, 15, ваш доход тоже будет расти, но, конечно, не так резко. То есть только первые публикации дают вам резкое увеличение дохода, дальше это увеличение снижается. Но тем не менее, если у вас 30 публикаций, индекс Хирша у вас 30, то за каждую статью вы получаете порядка $1500 теми деньгами. Это нужно умножить примерно на 70, ну, на 60. То есть, в общем-то, вы можете стать миллионером, если у вас будет 30 статей опубликовано. Это корреляция по рынку. Это не прогноз, это не агитация, это просто сравнение зарплат. Они взяли какое-то количество данных, можно посмотреть статью, ссылка есть. Они взяли какое-то количество данных, обратили внимание на зарплаты людей, на их публикации и выяснили, что связь именно такая. Ну и еще одна статья, она более свежая, 21 год уже, прошло 30 лет, и в еще одной вполне научной публикации сказано, что каждая ваша статья, которая публикуется, она повышает вашу зарплату, ваш доход общий от 2,8 до 8,9%. Публикуемся, растет доход. Это не значит, что к вам придет начальник и скажет спасибо за публикацию, вот вам повышение зарплаты. Но это произойдет так или иначе. Вы станете более дорогим на рынке, вы станете более востребованным на рынке, у вас будет больше денег. Точнее так, у тех, у кого есть публикации, у них больше денег. Можно сказать так, они просто умные ребята, они бы и без публикаций заработали эти деньги. То есть, может быть, такая связь причинно-следственная не очевидна. Это как только мы открываем зонтик, идет дождь. Нет, сначала идет дождь, потом мы открываем зонтик. Так и здесь можно сказать, ну просто человек толковый, умный, он хорошо зарабатывает, он пишет много кода, у него получается делать продукты, но он при этом еще и публикует статьи, просто потому что у него голова на плечах. А может быть наоборот, может быть он публикует статьи, и поэтому он становится умнее, потому что он занимается более абстрактными, более сложными проблемами, чем просто написание кода, который уже кто-то писал. И еще одно исследование 1986 года о том, сколько стоит цитата. Мы уже знаем, что статья нам будет стоить порядка $70 тысяч, если мы ее опубликуем.
lifetime income. А если вас процитировал вашу статью кто-то, то это примерно будет стоить вам $899 дохода. Так считают ученые, если вы были там не первым автором. Если же вы были первым автором, вас процитировали, то у вас доход увеличится на 1100. Понятно? Это речь идет о деньгах, которые исследователи зарабатывают. Ну и последний слайд о деньгах, о том, как зарабатывают PhD в Америке. По вертикали уровня образования. Внизу списка отсутствие высшего образования, дальше диплом о высшем образовании, дальше бакалавр, дальше магистр и наверху PhD. И среднестатистическая зарплата по рынку, сколько получает PhD. PhD получает больше, чем магистр, магистр получает больше, чем бакалавр, бакалавр получает больше, чем тот, у кого диплома совсем нет. Опять же, мы можем сказать, просто умные люди больше получают, а диплом – это некая вспомогательная функция. Может быть. Но похоже, что, наверное, наоборот. Если вы получаете образование, если у вас есть PhD, и если у вас есть публикации, то вы в итоге получаете в деньгах куда более оценены, чем те, у кого нет ни публикаций, ни диплома. Ну и уровень безработицы. Правая колонка – это уровень безработицы. Чем меньше у вас дипломов и образований, чем меньше у вас регалий научных, тем выше у вас будет уровень безработицы, тем труднее вам будет найти работу. 1,8% меньше всего, самый низкий уровень безработицы у тех, у кого есть PhD, то есть по-нашему кандидат наук. Это я вас агитирую после завершения магистратуры идти в аспирантуру и таким образом защищать себя от безработицы. Сейчас я вам дам несколько примеров, так, навскидку, которые нас интересуют как RQ. Что такое RQ, кто знает? RQ. Research question. Это то, что определяет направление исследования. Каждый раз, когда исследователь садится за работу и хочет написать в итоге научную статью, и хочет в итоге выйти с теоремой или с гипотезой, ее доказать, ему нужно поставить перед собой исследовательский вопрос, на который он должен ответить. В конце статьи должен быть ответ на вопрос, который он задавал в начале. Например, почему каждый день солнце встает на востоке? В конце должен быть ответ. Всю статью он рассказывает о том, как он приходит к ответу, доказывает его и завершает ответом. Если ответа он не находит, то лучше и не публиковать. У программиста нет исследовательского вопроса. Программист не бьется над поиском ответа. Программисту нужно, как было сказано правильно, починить капающий кран. И он ремонтирует кран, он имплементирует мобильное приложение, запускает его, оно работает, пользователь доволен, но никаких вопросов по дороге, каких-то центральных, задано не было. Да, он мог сам себя спрашивать, а как мне реализовать в этом случае рендер на экране так, чтобы было поудобнее для пользователя. Он на эти вопросы находил ответы. Но на эти вопросы уже кто-то ранее находил ответы до него. Он проходит по тому же пути, по которому проходили другие люди, просто он об этом не знал. И он впервые, может быть, да, действительно рендерит какой-нибудь view на Swift, и как ему удивительно интересно кажется эта работа, он впервые ее проходит, но это уже было сделано, компания Apple сделала это много раз. А когда исследователь задает себе исследовательский вопрос, он знает, что никто в мире никогда на него еще не отвечал. Никто никогда нигде не публиковал ответ на тот вопрос, на который он ищет ответ. Тогда это исследование, тогда это имеет смысл. И если такой новизны не присутствует в исследовании, то исследование считается негодным, потому что вы просто повторяете то, что уже кто-то исследовал. И в этом, кстати, интерес работы исследователя. Он каждый раз, он всегда, точнее, имеет дело с абсолютной новизной. Он входит в комнату, в которую никто еще не входил. Никто не знает, что будет на выходе. Дам вам 3 примера тех RQ, которые нас волнуют. Возможно, вас какие-то из них заинтересуют. Мы потом сможем обсудить, сможем ли мы вместе поработать над их продолжением. Например, первый вопрос, который нам интересен. Сначала покажу ответ, который уже найден, а потом скажу, что нас интересует. Компания Google в 2018 году пронаблюдала за тем, как работают их программисты, и обнаружила, что чем крупнее pull request, который делает программист, тем хуже качество код-ревью.
Чем больше строк кода в pull-реквесте, тем меньше внимания на него обращают во время ревью. Тем меньше уделяют ему внимания, тем меньше находят там дефектов, тем меньше его качество. Качество ревью. Не качество pull-реквеста, а качество ревью. И отсюда можно сделать вывод, наверное, что стоит делать pull-реквесты поменьше размером. Это уже вывод, который мы делаем на базе их знаний. Они лишь собрали эмпирические данные, как наблюдение за восходом солнца. Так же и они. Они собрали группу программистов, достаточно большую, пронаблюдали за их pull-реквестами, сотнями, тысячами, и обнаружили, что есть корреляция между размером кода в pull-реквесте и его качеством. Точнее, не его качеством, а качеством код-ревью. Мы ставим себе следующий research question. А есть ли корреляция между размером pull-реквеста и качеством кода внутри pull-реквеста? Не качество ревью, а качеством кода. Можно ли сказать, что когда программист делает большой pull-реквест, он делает хуже код, он больше ошибок там допускает, чем если он делает маленький pull-реквест? Ответа на этот вопрос нет в мире. Нет статьи, которая бы публиковала такие исследования и такие данные бы собирала. Нам кажется это интересным, собрать такие данные, взять несколько сотен или тысяч pull-реквестов на гитхабе, проанализировать их размеры, затем проанализировать их качество и сказать, корреляция установлена или корреляция не установлена. Вот вам пример исследовательского вопроса. Google ответил на один вопрос. Мы предлагаем ответить на следующий вопрос. Внутри программного кода, внутри методов в любом языке программирования, то есть внутри функций или методов, как угодно назовите, программисты зачастую используют пустые строки. Многие из вас так делают. Поднимите руки, кто так делает, для наглядности, для прозрачности, для понятности кода. Да, таких людей много, я так не делаю, и наши программисты так не делают. Мы считаем, что так делать неправильно. Но доказать это, что это неправильно, мы не можем. То есть нам бы хотелось показать, что если вы внутри функции, внутри тела функции вставляете пустые строки, вы таким образом снижаете качество кода. Почему? Потому что вы провоцируете себя и всех остальных ваших соавторов писать большие функции, поскольку разрешаете разбивать их на части. Вместо того, чтобы написать малую функцию понятную, программист вставляет пустые строки, и получается из одной функции 3 функции, она все еще одна, но в ней 3 блока, и как будто бы читаемость повысилась. Вы же для чего пустые строки вставляете? Чтобы повысить читаемость. Почему вы ее повышаете? Потому что она низкая. Значит, вы плохо написали функцию, она слишком длинная, вы ее пытаетесь спасти, вы пытаетесь ее разбить пустыми строчками. Это наша гипотеза, это наша теория, это наша философия. Но мы не можем ее доказать. Мы попытались это сделать, мы попытались провести исследования, собрали десятки тысяч, точнее сотни тысяч кодовых баз на Java и попытались сравнить методы, в которых есть пустые строки, с методами, в которых нет пустых строк. И дальше проанализировать их читаемость, чтобы показать, что тот метод, в котором есть пустые строки, у него читаемость, понятность ниже, используя коэффициенты читаемости, которые смогли найти на рынке. Мы это исследование почти закончили, но не довели до конца. Ну, такой вот research question у нас в голове был сформирован. Никто в мире такой вопрос себе не задавал. Никто не спрашивал пока в науке, а есть ли корреляция между пустыми строчками и качеством кода. Следующий вопрос, который хотелось бы задать, корреляцию с комментариями. Тоже интересно. Кажется, что комментарий – это зло внутри функции. Если вам приходится комментировать код внутри функции, значит, что у вас какая-то беда с кодом. И нужно ее решать, а не комментарии устанавливать. Но это лишь, беллетристика, романтика. Это говорят об этом гуру со сцены, но наука это не подтверждает. Никто не скажет вам, что есть связь между качеством кода и наличием комментариев. А если бы ее найти, эту связь, ответить на этот исследовательский вопрос, вы бы, возможно, будучи автором такого исследования, заложили бы серьезную основу для будущих практиков программирования. Если бы такая статья была, то преподаватели в этом же университете через 10 лет преподавали бы студентам на базе вашего исследования и говорили, комментарии в коде мы не ставим, потому что доказано в 2026 году, 10 лет назад, что комментарии снижают качество кода. Доказано Ивановым Александром Петровичем, который был студентом нашего же университета, доказал эту теорему. Поэтому, ребята, комментарии не ставим. Кто будет ставить, тому не зачет. Вот так бы вы могли повлиять на индустрию программного обеспечения. И третий исследовательский вопрос,
более технический, который нас тоже волнует. В 2000 году, 25 лет назад, было показано исследованием, которое не наше, а было сделано другими учеными, что большинство объектов внутри Java-программы живут не более чем, и там какое-то очень короткое время, там, миллисекунд. То есть 99,9 объектов, которые мы создаем внутри Java-программы, проживают в памяти буквально миллисекунды, и дальше уничтожаются garbage collector. Такой вот интересный discovery. Казалось ранее нам, что это не так. Казалось, что объекты существуют для того, чтобы жить долго. Когда мы создаем объект через new оператор в Java, то он должен с нами прожить долгое время, и в этом его идея. А оказывается, что это не так. Оказывается, что их подавляющее большинство умирает тут же. А значит, опираясь на эти данные, можно сделать выводы о том, как правильно или как более эффективно строить компиляторы, рантайм-системы, чтобы, зная, что объекты так недолго живут, можно было бы их оптимизировать в памяти. Этот research question был отвечен достаточно давно, данные были показаны. Но вопрос, а что происходит с объектами в других языках программирования? На этот вопрос нет ответа. Мы не знаем тоже поведение у объектов в JavaScript, в Python или в Swift. Ответ на этот вопрос было бы здорово найти. Пока его никто не знает. Это наш практический вопрос, почему он нас заинтересовал, потому что мы пишем сами компилятор своего языка программирования, и нам интересно сделать так, чтобы в нем были тоже объекты, он объектно-ориентированный, но при этом они проживали в памяти недолго, и опираясь на это их свойство, мы можем писать компилятор более эффективно. Теперь я вам расскажу, завершая теоретическую часть, расскажу вам практически о том, как вы можете написать первую свою научную статью, как это сделать. Допустим, я вас замотивировал, допустим, я вам показал финансовые выгоды, рассказал, что вас ждет счастье, как Аристотель предсказывает, и показал вам команду ChatGPT, в которую вы сможете попасть, если напишете 50 статей. Но как же написать первую статью? Я так понимаю, из присутствующих здесь многие даже первую статью не написали. Давайте поднимем руку те, у кого есть научные публикации, хотя бы одна. 5 человек. Это хорошо. Хотелось бы, конечно, больше. 7 шагов вам покажу, возможно, они вам помогут. Первое. Рекомендую прекрасную книгу прочитать, с нее начать, называется «Writing for Computer Science». Книга рассказывает о том, как писать научные статьи. Простым языком написано от айтишника, от компьютер-сайентиста, от ученого, который публикует сам в области программирования, в области компьютерной науки и книги, и статьи. У него прекрасная книга, которая вам поможет понять, что в вашей статье должно быть сказано, как ее оформлять, по каким стандартам, какие главы там должны быть, какие предложения включать, какие не включать, как доказывать гипотезы, как их не доказывать, как формулировать research question и как его не формулировать. Книга прекрасная, очень рекомендую. Второе, вам нужно прочитать книгу о том, что такое LaTeX. Кто знает, что такое LaTeX, как система прекрасна. Эта книга обязательно к прочтению, ей больше лет, мне кажется, чем мне. И тем не менее, она простым языком рассказывает то, что мы используем уже 40 лет подряд на рынке, систему для форматирования научных статей. Вы по-другому их писать не сможете. Это стандарт де-факто. В Microsoft Word мы их не пишем, мы пишем их в LaTeX. Все научные статьи пишутся в LaTeX, и этот стандарт никуда не уходит. Нужно его знать и хорошо понимать. Следующий шаг. Когда вы уже прочитали книгу о том, как писать. Второе, вы изучили технику написания. Вам это очень важно, изучить технику. Вы должны знать, как набирать текст. Третьим шагом рекомендую подписаться на список рассылки SE World, Software Engineering World. Это список рассылки. Вам имейлом каждый день будет приходить 2-3 нотификации о том, где какие конференции ждут ваши статьи. Вы будете знать, где в мире нужны ваши работы. Вот у вас есть в голове research question, вы понимаете, как написать статью, вы знаете, как ее оформить. Теперь куда же ее отправить? Вы будете знать об этом каждый день. Это будет очень мотивировать вас на продолжение работы. Вы будете понимать, что вас где-то любят и ждут с вашим материалом.
Безусловно, нужно понимать, что далеко не все конференции будут принимать ваши работы. Многие конференции будут вам отказывать, объясняя, почему они ваши работы не принимают. С нашими публикациями происходит это постоянно. Мы отсылаем, нам присылают отказ, объясняют, почему, аргументируют, такие же ученые, и мы дорабатываем и отправляем снова. Помните, что критерием успеха ученого является его признание другими учеными. Наша задача добиться признания 2-3 человек в мире, и все. Не сделать работающий программный продукт, не внедрить систему, не сделать счастливыми тысячи пользователей Яндекс.Такси. У нас нет никаких пользователей, у нас 3 каких-то ученых, причем они еще анонимные. Мы даже не знаем, кто они. Мы отсылаем статью, и к нам приходит через 1,5 месяца ответ от 3 человек. Каждый из них рассказывает, почему то, что мы написали, не имеет смысла. Мы это внимательно читаем, злимся и переписываем, переделываем и отправляем на другую конференцию, где опять 3 случайных человека в анонимном режиме отвечают нам опять, почему то, что мы сделали, нужно переделать в обратную сторону. Так тоже бывает. Ну, потому что это люди. Одному не понравилось, что мы написали слишком много, мы уменьшаем, отсылаем, нам пишут, почему здесь недостаточно раскрыли тему. Напишите подробнее. И вот мы между этими ревьюерами балансируем, ищем так, чтобы нас приняли в итоге. Нам нужно в итоге добиться признания небольшого, очень небольшого количества людей. 4. У нас есть собственные репозитории на GitHub, где мы публикуем по ключевым конференциям, которые нам интересны, там их порядка 3 десятков, даты принятия статей. У каждой конференции есть дедлайн, тот самый срок, к которому нужно успеть прислать статью. Они не принимают статьи в любое время дня и ночи, в любое время года. Они принимают до какого-то числа. Нужно к этому времени успеть. Обычно все присылают статьи в последнюю неделю. Затем целый месяц, а то и 2 статьи проходят проверку, и в итоге вам сообщают, да или нет. И через год вы приходите на эту же конференцию снова, опять в этот очень узкий временной интервал. Вы должны успеть до их дедлайна подать вашу статью. Мы часто пропускаем эти дедлайны, в этом проблема. Мы занимаемся работой, думаем, потом в конце у нас в итоге получается что-то такое написать, у нас получается найти ответ на research question, и мы говорим, окей, давайте опубликуем, начинаем смотреть на наши любимые конференции и понимаем, что мы не успели на эту, а на эту срок подачи будет где-то в сентябре. И вот мы должны ждать сентября, пока мы подадим, нам скучно, хочется сейчас. Поэтому мы смотрим немножко заранее. Мы не только смотрим на мейлинг-лист, где публикуются все конференции. А мы уже для себя выбрали заранее 30 конференций, которые нам интересны, и постоянно обновляем в GitHub список дедлайнов. Можно его открыть, и вы можете для себя открыть и увидеть, что ближайший к вам такого-то числа, и вы понимаете, под него нужно успеть. Посмотрите на репозиторий. Дальше вам нужно будет найти профессора, который бы вас супервайзил. Это важно, я думаю, для всех. Не думайте, что профессор вам в общем случае поможет всегда. Он может помочь, но не всегда будет ваш research question ему интересен, например. Вас может интересовать своя тема, которая вам кажется нужной и важной, а его это может не интересовать, потому что у него свои темы исследований, и он будет вам говорить, что нет, не занимайтесь этим, займитесь тем, что я вам говорю. Может быть, вам стоит и согласиться на то, что он предлагает. Но вопрос в выборе research question и затем в выборе профессора, который бы вам помогал. Лучше, чтобы он имел опыт, конечно, публикаций самостоятельно, чтобы он прошел уже предварительно эти самые ревью и работы с критикой. И тогда он вам поможет, он скажет вам, что то, что вы написали, скорее всего, будет не принято. Поэтому даже отсылать не нужно. Давайте поработаем с этим до того, как отсылать. Потому что если вы действуете самостоятельно, без ментора, без профессора, вы будете натыкаться на отказ. Одна конференция вам откажет, вторая откажет, третья. В итоге вы опустите руки. И не видать вам $70 000. Вы будете биться в закрытую дверь, получите отказы, и на этом ваш энтузиазм иссякнет, и вы пойдете работать программистом. Хотя нужно, сейчас мы об этом поговорим, нужно, конечно, совмещать работу программиста и исследователя, потому что быть чистым исследователем – это довольно сложно в нынешних реалиях. Так что вам поможет нахождение того профессора, который вам бы мог помогать, не мешать и подсказывать. Я не знаю, как это сделать.
я мало видел таких историй, когда получается найти, особенно в наших реалиях. У нас, к сожалению, компьютерная наука в плачевном состоянии находится. И вот когда я вас спросил, поднимите руки, у кого есть публикации научные. И вот если я посажу здесь, в этой аудитории, вот сколько вас, только будут сидеть профессорский состав, и мы спросим у них, поднимите руку, у кого есть публикации на международных конференциях первого порядка, статьи, то вы увидите, что рук будет примерно столько. Это будет 1, 2, 3 человека из сотни. К сожалению, это так. Если бы мы где-нибудь в Стэнфорде имели дело с профессорским составом, то, конечно, этот вопрос бы звучал смешно, потому что у всех у них есть публикации. Они профессором не станут просто, если нет публикаций такого уровня. У нас все по-другому, к сожалению. Поэтому это к чему я говорю? Вам будет трудно найти такого профессора, такого куратора, который бы имел опыт попадения в итоге в чат GPT. Он просто не знает, как это делать, и там он не публиковался, большинство из них. Но, может быть, вам повезет. Следующий шаг, я вам рекомендую свою статью, я потом ссылка будет в слайдах. Есть такой research flow процесс, который мы используем. Это последовательность шагов, которые необходимо сделать, чтобы статья получилась. Статья – это обычно 10 страниц мелким шрифтом. Просто сесть и написать ее как книгу не получится. Статья – это не просто проза, в которой вы рассказываете о том, какие идеи вам пришли в голову, а это вполне себе жестко структурированный технический текст, где есть обязательно такая часть, обязательно такая глава, обязательно такая, и они должны быть написаны по обязательным требованиям. Вы не просто их пишете, а пишете так, как привыкли читать те, кто будет вас ревьюить. Они привыкли видеть статьи в определенном формате. Если вы присылаете статью, которая написана по вашему формату, как вы считаете нужным, то она не будет принята с вероятностью 100%. Вы должны писать так, как привыкло научное сообщество. И писать нужно последовательно, в определенном порядке, как рекомендуют всевозможные преподаватели, учителя. В этой статье я собрал все вместе, их рекомендации вам показываю. Ну и последнее. Отсылайте, ждите 2-3 месяца и получайте отказ, и снова отсылайте. Я знаю историю от одного профессора с мировым именем. Он рассказывал лично нам, нескольким его знакомым, о том, что у него была одна статья, которую он отправлял 7 лет подряд. 7 лет ему отказывали. Он отсылал, ему отказ, он переделывал, отсылал, ему отказ. Это человек, у которого десятки, ну, может быть, не сотни таких вот известных статей, но десятки крупных статей. 7 лет подряд он не мог получить публикацию. Это для чего я вам говорю, чтобы вы не расстраивались заранее. Вас ждет что-то подобное. Ну и последнее. Как убедить эмплойера вашего, как убедить вашего работодателя, если вы не студенты, а уже после окончания, что стоит заниматься исследованием, что стоит заниматься ответами на research questions, на которые никто никогда не ответил в мире, а вы считаете это необходимым. Например, поиск корреляции между размером pull реквеста и его качеством. Ну как вы убедите вашего работодателя в Екатеринбурге, что вам необходимо половину рабочего времени тратить на поиск ответа на этот вопрос? Да, вам сначала скажут, ну давайте, если вы в Google будете работать, тогда, наверное, да. Может быть, этот вопрос вы и зададите, и мы на него потратим ресурсы. Но нам-то это зачем? Вот мы здесь занимаемся вполне практическими задачами. Зачем нам заниматься этой ерундой? И вы не единственные такие. Вот, например, 1972 год, исследование науки как части жизни человеческой. Автор пишет, что мы в свободной экономике, начинает он фразу именно с этого, в свободной экономике, то есть в рыночной экономике, мы массово недоинвестируем в исследования. Ну, потому что бизнесу это не нужно. Мы не додаем деньги на поиск ответов на базовые вопросы. Просто потому, что у предприятий коммерческих нет к этому интереса. Это почему я привожу эту цитату? Чтобы вы понимали, что приходя к работодателю, вы получаете тот же от него ответ, что и получает программист в Калифорнии, программист в Мехико, программист в Сингапуре. Везде одно и то же. Везде работодатель не понимает, зачем заниматься наукой. Он вам скажет, идите в университет, там занимайтесь. Получайте там $100 в месяц зарплату и сидите, изучайте свои research questions. Нам это не нужно.
Ну и вторая цитата интересная, в которой автор говорит, что 50% денег, которые тратятся на исследования, они идут в карман исследователям. То есть половина бюджетов, которые тратятся в мире на поиск ответов на исследовательские вопросы, это оплата работы человека. То есть интеллектуальный, как сказать, капитал – это главное, что вкладывается в получение ответов на сложные вопросы. И именно поэтому вам и не будут давать свободу исследований, потому что вы главный источник потребления денег. На вас тратятся деньги, а вы в этот момент ищете вопросы. Что с этим делать? Какие уже более практические советы? Как вы можете с этим справляться? Если у вас есть интерес, оставаясь программистом, при этом все-таки написать свою статью, ответить на свой research question и заработать те самые $70 тысяч и стать в итоге не просто программистом, а еще и программистом плюс ученым, и в итоге в перспективе попасть в команду уровня ChatGPT, уровня OpenAI. Вариант первый – это просто смените работодателя. Какой-то работодатель вас поймет, какой-то работодатель примет вашу идею, и вы сможете заниматься исследованиями, не скрывая это. Ну и второй вариант – вы просто не рассказывайте им об этом. Занимайтесь тем, чем вы занимаетесь. Просто делайте это так, чтобы работодатель, по крайней мере, явно об этом не знал. Когда в итоге вы опубликуетесь, в итоге вас примут, в итоге у вас получится получить публикации, вот тогда ситуация изменится, и тогда расскажете, что я это делал по выходным, ночью и так далее. Но это... В каком случае интеллектуальная собственность чья будет? В случае... Да, давайте перейдем к вопросам. Я, в принципе, закончил. What's next? Я тут вам порекомендовал подписаться на мой телеграм-канал. И если вам интересны те темы, которыми мы занимаемся, а мы занимаемся языками программирования, создаем свой язык программирования, и в этой области у нас много неотвеченных вопросов, и занимаемся вопросами автоматизации работы программистов, команд программистов с помощью искусственного интеллекта. Как мы можем, используя искусственный интеллект, оптимизировать работы кодеров. Но не в плане написания кода, а в их дисциплине и в их командной работе. Как сделать так, чтобы программисты более эффективно создавали свои продукты. Если интересно, пишите мне, мы сможем с вами поработать. Я могу стать для вас, или я, или кто-то из моей команды, стать для вас тем самым ментором, который поможет вам написать первую статью, поможет ее просмотреть, поможет даже в нее что-то добавить, так, чтобы ваши шансы на успех повысились. А теперь давайте вопрос. Первый был, как с интеллектуальной собственностью, да, как быть. Если мы на кого-то работаем, и в этот момент занимаемся написанием статьи. Ну, в идеале, конечно, вы должны писать свою научную работу и отвечать на такой исследовательский вопрос, который не пересекается с тем, что делает работодатель. Если вы работаете в компании по обслуживанию такси, то ваш research question касается pull-реквестов, ну, вероятно, здесь пересечение может быть не очень очевидное. Но если вы будете отвечать на вопрос, касающийся такси, и работая в компании по организации перевозок, то, конечно, вы будете нарушать, и будут к вам вопросы. Ну и второе, вы можете привлечь всегда свое начальство привлечь как соавтор. Это тоже вариант. Если вы не совсем скрываете, а делаете это в свободное время, не мешая основной работе, то начальник будет, может быть, не против помочь вам и поучаствовать как соавтор. Так тоже бывает. Правильно ли я понял, что суммы, которые зарабатывают ученые на научных статьях, они являются разностью между заработной платой их и заработной платой программистов, которые не пишут научные статьи? Верно. Тогда вопрос. Есть ли другие способы монетизировать научную статью, кроме того, что зарабатывать на них свое имя и тем самым продвигать себя? Есть ли какие-то практические способы? Я думаю, нет. Я думаю, что во многом статья, или не во многом, а на 100% статья – это репутационная история. Помимо вашего счастья, которое, как сказал Аристотель, вы получите, работая над статьей, все остальное – это исключительно ваша репутация. Вы становитесь вам больше доверяют, и люди считают, что вы умнее, чем другие. И отсюда следует высокая зарплата или, возможно, инвестиции в вас. Вы можете стать в итоге стартап-фаундером.
Вы можете стать предпринимателем. И получая деньги, вы своими статьями вызываете больше доверия у инвестора, чем тот человек, который ничего не написал и ничего умного не сказал на научных конференциях. Но это не будет напрямую. Вы не положите статью на стол, никто чемодан денег вам в ответ не даст. Это не случится. И второй вопрос. Меня вот всегда он интересовал. Есть множество разных статей. И обычно, получается, человек, который пишет научную статью, выбирает, в каком направлении он пишет и на какую тему. А как находить темы, которые действительно будут полезными, если мы не знаем, к какому результату приведет написание? Да, вопрос правильный. Никак не найдете вы такие темы. У вас должна быть тема родиться из вашей проблематики, над которой вы работаете. Просто прийти в некий каталог тем и выбрать оттуда, вряд ли вас это замотивирует, вряд ли у вас получится над ней долго и упорно работать. Лучше, когда исследование вытекает из трудностей, которые возникли у вас при работе. Например, с этими же pull-реквестами. У нас есть постоянный спор с программистами. Я как руководитель команды, ко мне приходит новый программист, и я ему говорю, делай меньше pull-request. А он говорит, нет, я буду делать больше pull-request, потому что я считаю, что так правильно. И у меня болит, я не могу ему доказать. И я начинаю искать в интернете подтверждение своим словам. И нахожу, что Google уже провел исследование. Я ему показываю это исследование. Он говорит, да, качество код-ревью снижается, но качество самого кода повышается. Я говорю, нет. Он говорит, да. И дальше у меня нет доказательств. Я говорю, так, я тебе сейчас докажу. Он говорит, ну докажи. И я хочу сделать это исследование. Меня не остановить. Я буду его делать. Нужно это кому-то, не нужно, это мне нужно. Я сам хочу найти ответ на этот исследовательский вопрос, потому что мне это болит. Если бы мне кто-то написал список проблем, я бы из этого списка выбрал 12-ю и сказал, буду над этой работать. Она такая, более-менее, интересная. Я бы немножко поработал, уткнулся бы в первую же проблему и бросил. Потому что нет внутренней мотивации. Так вам советую. С чего-то нужно начать, с какого-то практического решения, какой-то практической задачи. И в ней вы поймете, что вам чего-то не хватает теоретического. Пойдете поищите, увидите, что этого действительно не хватает, и этим занимаетесь. Здравствуйте, спасибо за доклад. А когда стоит начинать писать статьи и сколько времени примерно занимает написание статьи? Понятно, что очень сильно различается, но в среднем. Обычно сначала делается сам процесс исследования. То есть нужно набрать материал и, собственно, найти ответ на исследовательский вопрос. Например, с этими pull-реквестами. Нам нужно сначала скачать данные из GitHub, потом провести анализ, потом сложить это все в таблицу, потом найти корреляцию. И в итоге мы получим цифру некую в конце, которая покажет, или набор цифр, что да, корреляция существует. И мы говорим, окей, садимся писать статью. Вот первый, и дальше пишем статью, и дальше отправляем на конференцию. Вот первый этап, сбор данных, он может занимать, сами понимаете, зависит от проблематики. Если вы можете и неделю это делать, если все понятно и быстро, вы можете за неделю собрать данные, а можно и несколько лет их собирать, и в итоге и не собрали. То есть здесь цифры не скажу, совершенно зависит от предметной области. А вот второй этап, собственно, написания статьи, когда данные уже собраны. Если есть навыки, то я знаю, люди пишут за 2 недели. У нас не получается за 2 недели, у меня получается за месяц. Примерно. Если уже материал есть. Если материала нет, то вот месяц написания такого full-time, если писать, у меня получается, я не full-time пишу, но еще и с группой кто-то участвует, за месяц получится. А когда стоит начинать писать статьи? На первом курсе, наверное, не стоит. Вы знаете, я бы рекомендовал из первого курса начинать, потому что есть студенческие конференции. Вы можете посмотреть, у каждой практически крупной конференции научной есть так называемый student track. То есть студенческий трек, на который принимаются статьи значительно меньшего объема. Если обычная статья – это 10 страниц или 12 страниц двухколоночного формата, мелким шрифтом, это много работы, много текста, то студенческая статья – это 2 страницы, может быть 3 страницы, в которой студент говорит, что он взял что-то с чем-то сложил, получил какие-то предварительные результаты, они интересны, вот, пожалуйста. От него требуется меньше, к нему меньше претензий, его легче, его быстрее примут. Такую статью можно написать на первом курсе. У меня есть опыт, мы писали со студентами и первый курс, и второй курс. И даже нас принимали на больших конференциях, на студенческих треках. Почему бы не попробовать даже с первого курса получить отказ? В отказе вы получите очень большой
такой толчок мотивационный. Ваши тексты почитают умные люди, известные ученые с мировым именем. Вы не узнаете, кто это были, но вы посмотрите в списке в программном комитете конференции, там будут все имена. Значит, кто-то из них вашу статью читал. И вам напишут подробно и качественно, почему нет. И в этом ответе зачастую они не просто отвечают «нет», они еще объясняют, в какую сторону вам двигаться дальше, чтобы в следующий раз было «да». Это вас очень подтолкнет. Вы как бы выйдете за рамки своего университета, вы выйдете за рамки своего города, своей страны, вы попадете на мировой рынок. Это будет очень интересно. Даже, и не просто даже, а скорее всего у вас будет отказ. Готовьтесь к этому, не предполагайте, что вашу статью примут. Это будет чудо, если это случится с первого захода. Предполагайте, что вам откажут. И замечательно. Откажут, с вами поговорят, вам расскажут, почему нет. Вы пойдете на второй круг. Так что первый курс, я сам преподаю для второго курса, для третьего. Я их всех мотивирую, всех моих студентов на написание с самого начала. Не затягивайте. Спасибо большое. Да. Давайте погромче, да. Я повторю вопрос, да. Спасибо. В общем, вопрос такой довольно простой и в то же время, как мне кажется, очень актуальный. Я вот сидел, вас слушал, у вас много статей разных приведено. Но вот меня что интересует. Все эти статьи написаны объективно довольно давно. Ситуация на рынке очень сильно поменялась. Данные очень сильно изменились. Огромный курс инфляции, дефляции, политическая ситуация у нас чуть-чуть другая. И вот вопрос, насколько релевантны вот данные, которые мы вот здесь увидели, потому что, все-таки очень многое поменялось с момента написания статей. Это объективно очень многое. Думаю, что да, поменялось очень многое. У меня нет более свежих статей, я не нашел. Почему люди не занимаются исследованиями вновь этой проблемы? Не знаю. Но, например, вот эти данные, которые я приводил, вот эти, они прошлого года. И более свежих и не найти. Информация о том, что есть корреляция между наличием у вас статей и вашего дохода, да, это информация более 40 лет или более 50 даже лет. Но по этим таблицам мы видим, что, в общем-то, все подтверждается. Я не думаю, что принципиально, фундаментально что-то изменилось. Мы по-прежнему, даже, может быть, я бы сказал, что ценность и важность науки, она сейчас даже в IT-сфере, она даже усилилась. С появлением искусственного интеллекта стало понятно, что те, у кого он есть, и те, кто знает, как его создавать, а не только использовать, те имеют конкурентное преимущество на рынке. И то, на чем сейчас стоит IT, то, на чем будет стоять IT в ближайшие несколько лет, а это искусственный интеллект, это же создавали ученые. Это создавали люди, которые искали новое и отвечали на вопросы абстрактного, общего характера. Не программисты создали ChatGPT. Это не еще одно приложение, это не еще одна операционная система. Даже, может быть, операционная система сложный продукт, но тем не менее, искусственный интеллект, который сейчас создан и развивается, это куда более наукоемкое творение, чем многие другие программы, которые вокруг нас. Это к чему? К тому, что ученые будут еще более высокооплачиваемы, чем раньше. История о том, как покупают ученых за $1 миллиард, я думаю, известна всем, как из одной компании в другую, их как футболистов перекупают и платят им огромные деньги. Не десятки миллионов долларов и не сотни. Буквально миллиард за то, чтобы он перешел из одной команды в другую. Почему ему такое платят? Потому что он много строчек кода умеет писать? Нет. Потому что у него много pull-реквестов? Нет. Потому что у него высокий индекс Хирша, и потому что он много написал умных, фундаментальных научных статей. Хотите ли вы, чтобы вы стоили $1 миллиард? Да. Для этого недостаточно быть просто кодером, недостаточно уметь решать прикладные задачи, недостаточно много строк кода писать. Это вас не сделает миллиардером. Однозначно не сделает. А наука сделает. Не каждого из вас. Дай Бог, чтобы одного из этой аудитории наука сделала миллионером.
но кого-то сделает. Потому что еще и, конечно, талант нужен. Я об этом не говорил, но талант, конечно, это играет определяющую роль. Но и тот, у кого он есть, не зарывайте его в строчки кода, не превращайте себя в кодера, за какую бы хорошую зарплату вам не платили. Попытайтесь стать исследователем. Таким образом у вас появляется шанс стать миллионером, мультимиллионером. Из кодера в мультимиллионеры дороги нет. Просто нет. Все, на этой позитивной ноте мы заканчиваем. Спасибо, время наше вышло.